ребята! Мы снова с вами на мастер-классе костер. Сегодня я расскажу вам, какие бывают виды костров и как их можно разжечь. Покажу, как разжигать костер на примере костра колодец. Как его сложить? Для этого нам понадобятся вот такие бревнышки. Кладем два бревна параллельно. На них сверху, также параллельно друг другу, кладем еще два бревна. И таким же образом мы обкладываем из небольших уже веточек. Выстраиваем вот такой колодец. Внутрь колодца мы кладем так называемую паутинку. Это сухая елка, веточки елки, которые по своей структуре напоминают паутинку. Чем больше паутинки вы положите внутрь, тем быстрее разожжется ваш костер. Костер мы можем разжигать с помощью обычных спичек, с помощью сухого горючего, который выглядит вот такими таблетками, и с помощью обычной свечки. Мы с вами разожжем костер с помощью свечки. Свечка нам нужна для того, чтобы быстрее разжечь костер. Обычно метод этот используется, когда мокрые дрова, то есть во время дождя. Ставим свечку внутрь нашего колодца. Зажигаем спичку, поджигаем свечку. И аккуратненько с помощью свечки и его пламени зажигаем нашу паутину и подкладываем постепенно. Вот так вот выглядит наш костер. Уже начинают загораться боковые палочки, боковой колодец. На этот костер можно поставить кан, чтобы вскипятить воду или приготовить еду. Следующий вид костра, который я вам расскажу, называется шалаш. Как его строить? Для этого вам понадобятся небольшие палочки. Вы втыкиваете их в землю под наклоном друг к другу. Это надо делать аккуратно, чтобы наш шалаш не развалился. Вот так вот постепенно по кругу мы достраиваем наш шалаш, чтобы он не падал. Внутрь мы также кладем нашу паутину. Этот костер мы разожжем с вами с помощью сухого спирта. Вот так вот выглядит таблетка. Кладем таблетку внутрь костра. Также аккуратно, как и со свечкой, зажигаем спичку и подносим ее к сухому горючему. Вот наша таблетка уже практически разгорелась. Ее можно аккуратненько подправить. И также обкладывать паутинкой. Небольшими палочками. После того, как внутренняя часть загорится, огонь перейдет на внешнюю часть. Этот костер удобен для того, чтобы греться. Сегодня мы с вами познакомились с видами костров: шалаш и колодец. До встречи в следующий раз.